الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Альхамдулиллах, хвала Аллаху Субханаху ва Тааля. Мы с вами продолжаем изучение суры Аль-Бакара. И последнее, что мы с вами прочли, это аяты, начиная со слов Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля: «Инна Аллаха ла ястахьи ан ядриба матhalан ма ба'удатан фама фауқаха». Воистину Аллах не стесняется привести в пример комара и что более этого. И закончили аятом, где Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Кайфа такфуруна биллахи ва кунтум амватан фахьякум, thumma юмитукум, thumma юхьикум, thumma илейхи турджаун». Как же вы проявляете неверие к Аллаху, а ведь Он вас сотворил, когда вы были мертвы. И далее Он вновь вас умертвил и вновь оживил, и к Нему вы будете возвращены. Здесь мы сказали этот последний аят, который мы разобрали. Аллах Субханаху ва Тааля упоминает о этапах жизни человека. Да, мы можем разделить их на три. Это мирская жизнь, хаятут дунья. Слово дунья означает близкое, быть близким. Жизнь близкая, в которой мы сейчас проживаем. Далее хаятуль барзах. Барзах – это этап между после смерти до воскрешения в судный день. И этот этап именуется барзах, потому что эту жизнь отделяет от мирской жизни некая невидимая преграда, да? Что люди не способны вернуться после смерти обратно, не способны ожить до дня воскрешения, как Аллах Субханаху ва Тааля сказал. И последний этап жизни – это ахира. Ахира – последний этап, который будет длиться вечность. И эту вечность человек либо проведет в вечном блаженстве, в вечном достатке, в райских садах, где приготовлено то, что не видела ни одна душа, никто не слышал и даже никому на ум не приходило. Либо же человек проведет эту вечность в вечных муках, страданиях и наказаниях Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. И жизнь дунья, она этим и важна, тем, что она определяет наше будущее. Несмотря на то, что она самая короткая из всех этих трех этапов, она самая важная из них. Потому что лишь в хаяту дунья, в мирской жизни, мы способны приготовить себе запас благих дел, которые будут влиять на наше будущее, на нашу вечность. И каждый в этом мире, у него есть выбор, чему он отдает предпочтение. И разумен тот, который отдал предпочтение ахирату, и не променял этот ахират на временное наслаждение, временное блаженство, удовлетворение собственных потребностей, собственных страстей и желаний в этом мире. Этот человек, он проявил разум. На этом аяте мы с вами остановились. Следующий аят, Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Хуалладзи халака лакум ма фил арди джами'а, thumma става иля ас-сама'i фасаввахунна سبع سماوات وهو بكل شيء عليم». هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Он тот, Аллах, Он тот, который сотворил для вас на земле все то, что на земле. ثم استوى إلى السماء. Затем Он обратился к небесам и сделал их 7 небесами. سبع سماوات. 7 небес сделал из них. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ. И Он знает о всякой вещи. После того, как Аллах Субханаху ва Тааля упомянул свое могущество к оживлению, к умерщвлению и воскрешению после смерти, этапы человеческой жизни упомянул, Он также нам поясняет и напоминает о тех благах, которые Он для нас в этом мире создал. «Халяка лякум ма фил арды джами'а». Создал для вас все, что на земле. Это обращение к людям, к потомкам Адама, алейхиссалям, к нам. И Аллах говорит: создал для вас, чтобы оно было в услужении вам, чтобы оно
помогало вам. Помогало в чем? В достижении вашей основной цели. Это поклонение Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. И тут стоит отметить удивительное положение тех людей, которым не служит дунья, а они служат ей. Аллах Субхану ва Тааля создал эту дунью и все, что в ней находится, джами'ан, говорит Аллах Тааля, все в этом мире для человека. Оно призвано служить ему, помогать ему в достижении его главной цели, это поклонение Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. Но у некоторых людей переворачивается вот это положение, и они становятся слугами этой дуньи. Да, в поисках, в стремлении, в беготне за ней, за имуществом, за положением в обществе и так далее. И он оставляет свою основную цель, поклонение Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля, и становится рабом этой дуньи, которая создана была, наоборот, для того, чтобы служить ему. И это и есть правильное расставление приоритетов в этом аяте, что человек в этом мире, главная, основная цель его поклонения Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. Что подразумевает поклонение? Это жизнь, мы сказали до этого уже, когда упоминали аят «У'буду раббакум аллади халякакум», поклоняйтесь вашему Господу, который создал вас, и тех, которые были до вас. Поклонение – это жизнь в рабстве перед самим Творцом, Господом миров, Аллаху Субхану ва Тааля, совершенным. И строить свою жизнь так, как Он нам установил, совершая Его повеления, оставляя Его запреты. Это есть основная цель. Но эта цель, она не запрещает заниматься нам повседневными своими делами и удовлетворением своих потребностей. Мы нуждаемся в еде, мы нуждаемся в пище, в жилье, в транспорте, в одежде. Да, нам нужно это все. Но нам нужно оно для чего? Для того, чтобы вот эту цель поклонения Аллаху Субхану ва Тааля выполнить достойным образом. Ведь если человек, например, будет голоден, будет страдать от нищеты и будет находиться в незащищенности, где-то на улице, без жилья, без определенного места проживания, то он не сможет достойным образом выполнять поклонение Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. Эта нищета, эти трудности, они могут побудить его даже к совершению запретного. И у него на уме будет лишь то, как бы ему набить свой желудок, или же где бы согреться, где бы высохнуть. Поэтому все эти действия, они не запрещены до тех пор, пока они сами не превращаются в цель всей жизни человека. Заработок на имущество, на жилье, на одежду, на транспорт, он дозволен, но в той степени, чтобы он помогал тебе к достижению цели поклонения Аллаху Субхану ва Тааля. Если же все переворачивается, и человек начинает пренебрегать поклонением или даже оставлять его, и основной целью ставить мирскую жизнь, то этот человек уже ошибся и заблудился. Как Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Ля тульхикум амвалюкум ва ля аулядукум ан зикриллях». Пусть же ваше имущество и ваше потомство не отвлекает вас от поминания Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Не запрещено потомство, не запрещено имущество. Аллах Субхану ва Тааля не запрещает это, но говорит, что пусть оно вас не отвлекает. И это касается всех дел человека, которые не связаны с поклонением. К примеру, можно даже часто приводить вопрос с занятием спортом. Да, вопрос с занятиями спортом, когда человек, то есть спорт, он не запрещен, да, укреплять себя физически, это даже желательно, хорошее действие. Но для чего укреплять себя физически? Это очень серьезный вопрос. Цель раба Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля укреплять себя физически для того, чтобы должным образом и больше поклоняться Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. Ведь если он будет слаб, он будет постоянно болеть, он будет немощен, он не сможет должным образом выполнять эти обряды поклонения. Ему будет это все в тягость, но человек укрепляется физически для того, чтобы выполнять эти обряды поклонения. Тот же хадж, он, например, требует усердия. Да, пост, он требует усердия. Выстаивание дополнительных ночных молитв, в этом нужно усердие. Да, труд на пути Аллаха. Даже элементарно, скажем, выйти снег, очистить на территории мечети. Для этого нужна сила все равно какая-то физическая.
Так вот же, но когда человек занимается спортом, он укрепляется, занимается этим профессионально, это становится его целью его жизни, и она не приносит ему пользы в поклонении, то это уже неправильный путь. Уже нет пользы в его занятии спортом. Да, и хадис, где пророк, саллиллаху алейхи ва говорит: «Аль-му'мин аль-кавию хайрун ва ахаббу иля Аллахи мин аль-му'мин ад-да'иф». Сильный верующий, он лучше и любимее перед Аллахом, чем слабый верующий. В чем лучше? Тем, что и сильный он может больше сделать для религии. Но если он силен и при этом ничего для религии нет, в нем нет блага. В нем нет блага. И это, да, вопрос, пища для размышлений, которые у нас братья, которые занимаются, да, спортом, и потом ты не увидишь их даже ни на одном субботнике элементарно прийти, там, снег покидать, как мы сказали, элементарно прийти на субботник, землю вскопать, нету. Тогда какой смысл от того, что человек физически укрепляется? Или смысл от того, что он обогащается материально, если он эти имущества не тратит на пути Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля? Ведь оно не приносит ему пользу. Так вот же в этом аяте Аллах говорит: «Халяка лякум ма фил арды джами'ан». Создал все, что на земле, для вас, чтобы оно служило вам. Но служило для чего? Для того, чтобы мы достойным образом могли выполнить свою миссию перед Аллахом, свою обязанность перед Аллахом, а это поклонение Ему, Субханаху ва Тааля. И также из этого аята ученый извлекает одно правило, которое гласит, что все в вопросах дозволенного, то есть все в вопросах мирского, в основе является разрешенным, если на это нет довода, доказательства, запрещающего это. Потому что этот аят гласит: создал для вас. Потому что смысл, один из смыслов вот этой, да, харф ля, для в арабском языке, то есть разрешил вам все. И вот ученые извлекли из этого аята то, что в основе все в мирских вещах, все, что мы употребляем, все, чем мы пользуемся в мирской жизни, оно в основе является дозволенным. И запрещено из этого лишь то, на что есть указание о запрете. Да, к примеру, если человек потребляет в пищу какое-то, скажем, некое растение, некоторые плоды, овощи и так далее, и кто-то ему приходит и говорит: это нельзя есть. Тот, кто запрещает, должен привести себе, да, в свою пользу аргументы и доказательства. Не должен тот, кто потребляет в пищу, приводить доказательства, что это можно кушать. Нет. Тот, кто запрещает и говорит нельзя, он должен доказать свою правоту доводами. Да, а наши доводы, это доводы, да, из Корана и Сунны пророка, саллиллаху алейхи ва саллям. Если же нет таковых, то эта вещь является чем? Возвращается к своей основе. Она является дозволенной для пользования и употребления в этом мире. Такое есть правило, касающееся мирских вещей. А далее, в этом же аяте Аллах Та'аля говорит: «Thumma става иля ас-сама'i фасаввахунна саб'a самават». И он затем обратился к небесам и превратил их, да, сделал их 7 небесами. У нас есть в Коране аят, указывающий на то, что небеса вначале были подобие дыма. Небеса вначале, да, представляли из себя подобие дыма. И не были такими небесами, которые мы сейчас видим. И вот уже из этого, да, Аллах Субхану Тааля, конечно же, кто создал это подобие дыма? Сам Всевышний Аллах Субхану Тааля. И потом, после создания этого, Он также сотворил 7 небес. «Фасауахунна», Он их сделал ровными, да, соразмеренными, в которых нет никакого изъяна, никакого недостатка. Как в суре Мульк Аллах Субхану Тааля говорит: «Фарджи'ил басара халь тара мин футур», и обрати же свой взор на эти небеса. Видишь ли ты в них какой-то изъян, недостаток? «Thumma рджи'ил басара карратайн янкалиба илейка аль-басару хаси'a». Затем еще раз обратись на небеса, посмотри на творение Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, и твой взор вернется к тебе униженным от того, что ты не найдешь никаких недостатков. То есть эта вселенная, этот мир, оно создано совершенно, без какого-либо изъяна. Ведь Творец, сам Всевышний Аллах Субхану ва Тааля, всезнающий. И в этом аяте также есть доказательство на то, что земля, она была создана прежде небес. Да? Потому что Аллах Та'аля говорит, что «Халяка лякум ма фил арды джами'а», Он тот, кто создал вам на земле, для вас все, что на земле,
а потом обратился к небесам и обратил их в 7 небес. Создал из них 7 небес. Получается, сначала была создана земля, а затем уже были созданы небеса. Этот аят указывает на это, как говорят толкователи Корана. «Вахуа бикулли шейин алим», и он знает о всякой вещи. Здесь упоминается качество Аллаха как знание. Знание аль-ильм. И знание Аллаха, оно совершенно. Давая определение его знанию, ученые сказали, Аллах знает все, что было, все, что происходит, все, что будет, и то, чего не было. Как бы оно произошло, если бы оно было. И Он ничего не забывает, Он ни в чем не путается, и Ему это не приносит никакой сложности. Это совершенное знание Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Он знал все, что будет еще до сотворения небес и земли, и все записал за 50 тысяч лет до сотворения небес и земли, как у нас приходит в хадисе пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Что было записано? Было записано все, что будет происходить до судного дня. Записано знание Всевышнего Аллаха. И вот это знание и представляет из себя предопределение, кадр. Вот этот аят, еще раз повторим, он тот, который сотворил для вас все, что на земле, затем обратился к небесам и сделал их 7 небесами, создал из них 7 небес, и Он знает о всякой вещи. Слова Аллаха о том, что Он создал для вас, это не для того, чтобы люди проявляли некое высокомерие, гордыню, что мы тут являемся хозяевами, и все для нас создано здесь. Нет. Да. Одно из польз этого высказывания в том, что этот аят нам дозволяет пользоваться всем, что на этой земле, если только это не запрещено. Но также это напоминание о милости и благах Всевышнего Аллаха, которые Он нам оказал. И то, что все абсолютно на земле, чем мы пользуемся, это даровано нам самим Аллахом. Воздух, которым мы дышим, воду, которую мы пьем, пищу, которую мы вкушаем. Вот сегодня мы вечером придем, иншаллах, домой. Да, у кого какая пища приготовлена, кто-то чай себе сделает, да, кто-то бутерброд с колбасой нарежет, кто еще, да, вечером чем питается. Вот тут, когда сел, надо вспомнить это, что это даровано Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля. Ты садишься в свою машину, идешь к машине пешком, телом своим, ногами движешься. И это даровано нам Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля. Приходишь домой, встречает семья, обнимаешь детей, супругу. Помни, что это все милость Всевышнего Аллаха, которую Он одарил тебе. И напоминание о том, что все создано для нас и даровано нам, для чего оно? Для того, чтобы мы были благодарны Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля, делали шукр. Делали шукр за то, что у нас все это есть. А что подразумевает под собой шукр, благодарность? Шукр, благодарность, оно бывает 3 видов. Или, скажем, да, содержит в себе 3 элемента. Первый – это признание сердцем. Признание того, что это даровано тебе Всевышним Аллахом своим сердцем. Что ты сам ни на что абсолютно не способен. Так оно и есть. Не даруй нам, Аллах, возможностей, которые у нас есть, мы бы ничего бы не достигли. Признание сердцем и благодарность сердцем. Второе – благодарность словами. Благодарить Аллаха, говорить «Альхамдулилля», «Субханаллах», «Хвала Аллаху». Каждый раз, когда мы пользуемся какими-то благами, нужно почаще говорить «Альхамдулилля». Почаще говорить «Альхамдулилля». Каждый раз. И если мы будем благодарными, то Аллах Субхану ва Тааля еще больше даст. И третье – благодарность телом. Что значит благодарность телом? Это означает использование того, что даровано, таким образом, которым Аллах будет доволен. Аллах Субхану ва Тааля дал зрение. Использование этого зрения для созерцания Его творений, для чтения Его книги, для
взгляда на бедняков, нуждающихся, и извлечение из этого пользы для себя, и который приводит к ценности того, что у тебя есть. Ты начинаешь ценить, чем обладаешь. Но не использование этого взора для просмотра запретного, харамного, ненужного, да, мусорного какого-то. Часто это происходит. Аллах Субхану ва Тааля дал нам слух. И использовать этот слух для полезной информации. Слушаем Коран, слушаем лекции, полезные наставления. Аллах Субхану ва Тааля дал язык. Использовать его для произнесения благих слов. Давать насихат друг другу, советы и зикр, поминание Аллаха Субхану ва Тааля чаще, где бы мы ни находились. Ведь для зикра не нужны определенные условия. Не нужен тахарат, не нужна определенная подготовка. В любой момент вспомнил и говоришь зикр. Субханаллах, альхамдулилля, Аллаху акбар, ля иляха илляллах. Аллах Субхану ва Тааля дал тебе имущество. Использовать это имущество во благо, правильно. Начиная от расходов своей семьи, на дозволенное, да, без излишества. И также на помощь, на пути Аллаха Субхану ва Тааля, помощь нуждающимся и беднякам. Это есть благодарность за имущество, которое тебе даровано. Аллах дал тебе потомство детей. Как проявить за это благодарность? Воспитывать детей правильно. Обучать их религии Аллаха, обучать их Корану, воспитывать их, приучивать их к мечети, к поклонению, к благим делам. Итак, любое благо, которое у нас есть, благодарность будет заключаться в том, чтобы использовать это на пути, которым будет доволен сам Творец Аллах Субхану ва Тааля. Но если же человек совершает по-другому и начинает использовать блага, дарованные ему на запретные пути, на недозволенные, на тех путях, которые приводят к гневу Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, это является уже неблагодарность. Неблагодарность. Это отсутствие шукра. Так вот же, Аллах для нас все создал, и мы должны быть Ему благодарны. Признавать это сердцем и почаще об этом вспоминать. Говорить это своим языком и своими делами поступать так, чтобы Аллах Субхану ва Тааля был доволен нами. Если мы будем таким образом поступать, «Валя ин шакартум», Аллах Субхану ва Тааля говорит, что? «Ла азиданнакум». Я вам непременно прибавлю. Я вам непременно прибавлю, говорит Аллах Субхану ва Тааля. А обещание Аллаха, оно истина. Аллах ля юхлифуль ми'ад. Он не нарушает своего обета. Далее, следующий аят. Мы с вами пришли до истории вообще нашего происхождения самого человека. Это история происхождения нашего праотца Адама, алейхиссалям. И в суре Аль-Бакара Аллах Субхану ва Тааля упоминает события, которые предшествовали сотворению Адама, алейхиссалям, еще до его сотворения. И говорит: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. И вот Аллах, и помяни же, то есть это обращение к пророку, саллаллаху алейхи, как Аллах сказал ангелам: я установлю на земле халифу, наместника. قَالُوا وَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ. И они сказали: разве ты установишь на ней того, кто будет распространять нечестие, юфсиду фиха, будет портить ее, ваясфику дима, и будет проливать кровь. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. И они сказали: а мы же прославляем тебя, да воздаем тебе хвалу и очищаем тебя. Освящаем тебя, да, правильно будет перевод. И Аллах Субхану ва Тааля ответил: «Каля инни а'ляму ма ла та'лямун». Я знаю то, чего вы не знаете. Это история еще до сотворения человека, первого Адама, алейхиссалям. Аллах обратился к ангелам. Ангелы — это творения, созданные из света, из нура. Что это за свет? У нас об этом нет знания.
У нас есть некоторые качества, о которых упомянул пророк, саллиллаху алейхиссалям, которые упомянуты в Коране, о том, что они не обладают полом мужского и женского, о том, что они не устают, не спят, не нуждаются в еде и в пище. Это творение Аллаха, субханаху ва тааля, которое создано лишь для служения Ему и покорности Ему. У них есть разные задачи. Да, Аллах субхану ва тааля дал им определенные поручения. Есть ангел, который отвечает за доведение информации до людей, как Джибриль, алейхиссалям. Он приносит вахи, откровения от Аллаха к пророкам. Есть ангел, который отвечает за погоду, за растения. Это Микаиль, алейхиссалям. Есть ангел, который дунет в рог, когда наступит судный день. Исрафиль, алейхиссалям. Ангел смерти, который забирает души людей, ангелы, которые задают вопросы в могиле, Мункер и Накир, и другие ангелы, их огромное количество которых известно лишь самому Аллаху, субханаху ва тааля. Мы их даже исчислить не можем. Ведь в хадисе пророк, саллиллаху алейхи сказал, что есть на 7-м небе мечеть, именуемая Бейтуль Ма'мур. Бейтуль Ма'мур, заселенный дом, можно его перевести. И в эту мечеть, в этот дом ежедневно заходят 70 тысяч ангелов, совершают поклонение Аллаху, потом выходят и больше не возвращаются. И это происходит ежедневно. На протяжении тысячи лет, может и больше, да, миллионов. И мы даже не можем представить, сколько же их ангелов, которые поклоняются Всевышнему Аллаху, субхану ва тааля. И вот Аллах обратился к ним и сказал, да, и также мы говорим, что вера в ангелов является одним из 6 основных столпов веры. И каждый верующий мусульманин должен без каких-либо сомнений верить в существование ангелов, признавать все то, что нам сообщено о них в достоверных источниках, и не принижать их достоинство, либо же наоборот возвеличивать их до уровня, который им не полагается. К примеру, до уровня божеств, как совершили некоторые люди и представители некоторых религий. Они сказали, ангелы — это потомки Аллаха, это его, да, они обладают властью, они несут в себе нечто божественное. Ангелы не являются божествами, они являются рабами Всевышнего Аллаха. И также нельзя принижать их достоинство посредством насмешек, издевательств, да, различных карикатур и рисунков. Все это недозволительно. И Аллах говорит, я установлю на земле наместника. Слово халифа в арабском языке означает халяфа, да, от арабского слова халяфа, то есть быть следующим, следовать за кем-то. Например, у нас используется слово хальф аль-имам, за имамом. Слово хальфа в арабском языке, то есть за. И халиф — это тот, кто следует за кем-то, то есть заменяет его. У него был предшественник, тот, кто пришел после него, он называется халиф. Он его заменил, предшественник. Да, занял его место, скажем, на месте, наместник. Если так применимо в русском языке. Так вот же это слово халиф, наместник, который занимает место кого-то предыдущего, его можно здесь применить в 3 смыслах. Первое — наместник Аллаха на земле. Это один из смыслов, который может здесь подразумеваться. И если подразумевается этот смысл, то что же имеется в виду? То есть это тот, кто законы Всевышнего Аллаха, субхану ва тааля, на земле соблюдает и судит среди людей, правит людьми согласно этим законам. Халиф — тот, кто законами Аллаха, субхану ва тааля, распоряжается, то есть управляет в этом мире, является его наместником на земле. Второй смысл — то, что эти люди, халифы, они заменяют тех, кто был до них на земле. И когда Аллах субхану ва тааля говорит, я создам на земле, установлю на земле халиф, то есть наместника, который заменит творения, которые населяли землю до него. И это указывает на то, что на земле были творения до нас, которые жили на земле. И третий смысл, то, что и халиф, имеется в виду, люди заменяют друг друга, что они будут на земле друг друга подменять. Один
жил, они умерли, пришло следующее поколение. Поколение умерло, следующее поколение. Таким образом происходит вот эта смена халифа. Вот. И какой же смысл здесь более близок? Ученые говорят второй. О том, что когда Аллах Субхану Тааля сказал: «Я установлю на земле халифу, наместника», то есть творение, которое займет место тех, кто жил на земле до него. И почему именно это подтверждает это мнение слова ангелов, когда они сказали: «Разве ты установишь на земле того, кто будет распространять нечестие, проливать кровь?» Откуда эта информация у ангелов? Ученые говорят, как раз-таки от того, что раньше на земле были такие творения, заселяли землю подобные творения, которые как раз-таки отличились тем, что распространяли нечестие и проливали кровь. И ангелы на основе этого вновь спросили у Аллаха Субханаху ва Тааля, будут ли эти творения очередными такими же, которые проявляли себя не лучшим образом. И этот вопрос не являлся с их стороны неким несогласием, нет. Ангелам это не присуще. Этот вопрос являлся желанием узнать, получить от Аллаха Субханаху ва Тааля знание в этом вопросе, мудрость, какое заложено в этом. И что же это будет за творение? И в то же время ангелы сказали: «Ванахну нусаббиху бихамдика ва нуқаддису лак». А мы же, зачем нужно еще творение, как сказали некоторые муфассиры, если мы, те, которые нусаббиху бихамдик, мы славим Тебя и хвалим Тебя, славим Тебя хвалой. Нусаббиху, делаем тасбих, то есть говорим субханаллах, пречист Аллах от всех недостатков. Бихамдик хвалой. Хвала — это приписывание качеств совершенства кому-то с любовью и возвеличиванием. Вот что называется хамд, хвала в арабском языке. И вот мы подобным образом поступаем. «Ва нуқаддису лак» и освящаем Тебя, признаем Твою святость и чистоту от каких-либо недостатков. И Аллах Субхану ва Тааля что им ответил ангелам? Он сказал: «Инни а'ляму ма ла та'лямун». Я знаю то, чего вы не знаете. То есть вы судите на основе того, какое знание у вас есть. Но Аллах же знает, что это будет за творение, человека. И что среди людей будут люди, которые своим положением, своей праведностью, они возвысятся даже над ангелами. Пророки, сиддики, праведники и так далее. На этом мы, иншаллах, сегодня завершим. И вот этот диалог, который произошел между Аллахом Субханаху ва Тааля и ангелом, мы продолжим на следующем уроке. Иншаллах. Субханак Аллахумма бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху